И снова здравствуйте! Сегодня у нас Elantra 1.8 Z4 NB мотор. Ну, практически то же самое Анашка, но ход поршня изменен, то есть диаметр цилиндра один и тот же. Поршня даже на вид практически похожи, только степень сжатия маленько другая. А так, все то же самое, аналогично, как говорится. Механика у нас 150 пробега, 13 год. Ну что, давайте будем разбирать, давайте будем дефектовать. Не будем мучить машину, а то этот звук как серпом по яйцам. Разбираем, дефектуем, что в каком состоянии, цепь навесное, что надо менять, что не надо менять. Составляем список работ, запчастей и будем отправлять клиенту на согласование. Меньше слов, больше дела. Давайте приступать к разбору. Ребят, ну что, разбираем автомобиль по защелкам, по креплениям, по фишкам. Все везде цело, шланги целые. Замечаний никаких не имеется. Все отворачивается, слава богу, нормально. Мотор внутри вроде бы чистенький, но у меня больше всего смущает стружка, где-то она попадала. Видно на бугеля тут маленько пошаркана, то есть стружка в моторе погуляла. Сейчас разберем насос, посмотрим. И надо посмотреть, в каком состоянии распредвалы, в каком состоянии у нас коленвал со вкладышами. Ну, естественно, клапана ВВТ, сеточки, чтобы были целые. Стружка здесь полетала, но цепь опять при этом таки, ребят, не вытянута, натяжитель практически не вышел, поэтому, скорее всего, комплект цепи будем оставлять, только меняем натяжитель одноразовый. Ну и, в принципе, больше пока сказать нечего. Давайте будем снимать головку, смотреть, что там цилиндр стучит хорошо. Главное, чтобы росточка вышла. Работаем дальше. Ребят, ну что, головку сняли. По задирам у нас 1, 2, 3, 4. Больше всего 2, 3, меньше всего 4 и 1. Примерно одинаковая картина у них. Что у 2, 3, что у 1, 4. Так, трубочку эту сразу убираем отсюда. Росточка вроде бы должна выйти. Тут видно, что маслица подкидывал. 3-й цилиндр у нас. И наяривал тоже больше всего 3-й цилиндр. Так, ну что, сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на колено, на вкладыши, ну, сцепление, естественно, посмотрим в каком состоянии, потому что машина трогается практически сразу же. То есть сцепление чуть-чуть перепускаешь, педаль, она уже едет. Что-то там не так, мне кажется. Либо коврик сильно толстый, это не обращал внимания. Бывает, что ковры эти Эво стелят толстенные. Естественно, хода педали сцепления не хватает. Посмотрим на качество, что там со сцеплением. Ребята, разобрали полностью мотор. Так, ну что, стружка здесь все-таки полетала прилично в этом двигателе. 1, 2, 3, 4. Со стороны впуска это выглядит вот таким образом. Больше всего у нас 2 и 3 пострадал. Ну и надеюсь, что росточка должна выйти, судя по всему. Делается фреза, опять свесы на сливе. Опять здесь прогиб небольшой, поэтому, думаю, соток 6-7 с данного блока уберется. Далее вкладыши. Поела, матовые стали грязью. Но, слава богу, коленвал микрометром пробежались, он в размере, то есть трогать его, конечно же, не будем. Царапин на нем практически нет. Только меняем вкладыши. Далее, это у нас поршневая 1-й цилиндр. Видно, что маслица подкидывала опять-таки. Ну, вкладыши стоят непонятного качества. 3-й, а нет, 4-й это у нас. Вот таким образом выглядит. Это у нас 3-й. Здесь вот прям хорошо видно, что летело масло. Вот таким. Здесь тоже грязь вон залетала. Грязь, стружка вот эта вот. Эта стружка отпадает и начинает гонять ее по маслосистеме. 2-й. Та же самая история. Насос под замену у нас идет. Так. Сейчас составим список работ, запчастей, разухарим головку, посмотрим, что с ней. И будем отправлять клиенту на согласование. Что делаем, что меняем, какие затраты. Ну, в общем, полный список отправляем. На этом пока заканчиваем съемку. Ребят, снова здравствуйте. Пришло время у нас собирать Elantra. Все готово. НБшный мотор у нас расточен. Свеженький, красивенький хон. Сделана фреза. Раковины были хорошие. Даже вот здесь вот следы остались. Ну, не страшно. По поршням у нас 4-5 соток зазор. В кольцах у нас 2-2,5 десятки зазор. Обязательно промеряем, особенно верхние компрессионные. Также все отмыто. Также у нас сверление под масло форсунки. Поршня у нас Тейкен. Кольца НПР. Вкладыши меняем, естественно же. Все. Насос масляный будет новый. Сейчас зажимаем постель полностью. Все вкладыши коренные промеряем. 3 сотки нам надо, шатунные, естественно, самые полные берем нормального качества, в районе 5 соток получается зазор в данных моторах. Ну и, в принципе, все, что нам потребуется. Задний коренной, прокладка между полуподдоном и блоком, и прокладка под маслоприемники. В принципе, все
Давайте будем приступать к сборке блока. Ребят, блок у нас собранный, все готово к установке. Сальник новый установили, сзади стоит. Все, в принципе, прекрасно. По кольцам подравнивать ничего не пришлось, никакой грязи. Только свежее масло проворачивается, ребят, одной рукой. Красота. То есть никакой разворачивать не надо, усилий прилагать. Некоторые говорят, да разработается. Не бывает такого разработается, ребят, он долго не прослужит. Заклинит где-нибудь вкладыши, провернет, либо там кольца зажало, либо поршень. То есть всякое бывает, надо смотреть, когда мотор не вращается. Ну что, здесь, в принципе, все понятно у нас. Все хорошо. Давайте снимаем гуся, ставим сцепление, комплект новый, у нас оригинал. И монтируем все это дело на автомобиль. Ребят, блок у нас установлен на автомобиль. Все готово. Поверхность обезжирена. Первый, четвертый вывели вверх. Сцепление проверили. Все нормально нажимается. Вилку, естественно, тоже снимали. Всю почистили от грязи, помазали, чтобы она не свистела. В принципе, здесь все понятно. Никаких нюансов нет. Трубку прокинули. Поверхность маленечко продули, промыли. Далее по головке. Головка у нас также полностью делалась. Раковины были небольшие, притирка, все это убралось. Сальники также заменили. Сама по себе головка ровная. Раковин нигде нет, где головка прилегает, прокладка прилегает к блоку. Поэтому не фрезеровали. Все это очистили, обезжирили. Все готово. Болты мобиловской смазкой промазываем, чтобы нормально протягивались. С обезжириваем растворителем, чистой тряпочкой. Поменяли сразу же датчик коленвала. У клиента по приезду машина начала глохнуть на горячую, тахометр не работал. Постоит, опять запустится. Ну, это признаки датчика коленвала. Поставили новый, естественно, корейский оригинал. Давайте будем ставить головку. Пока протягиваем ГБЦ. По максимуму собираем по правой стороне. Работаем дальше. Ребят, ГБЦ протянули, установили распредвалы. По правой стороне по максимуму собрали. Установили комплект ГРМ. К нему не было вопросов. Поменяли только натяжитель, потому что он одноразово, когда он выщелкивается, обратно вставляешь, он не фиксирует и начинает цепь скакать. При запуске 100% проскок, даже если будет свечи вывернуты. Поэтому ставим новый и плюс от НД мотора маломальские усики фиксации есть на нем. Вот они. Это более-менее внушает доверие к нему. Так, и сейчас будем приступать к установке передней крышки, то есть насоса масляного он идет в сборе новый, то есть колечки новые, сальник новый, там уже все установлено, естественно, корейский. Потом клапанная крышка навесная, здесь собирается довольно-таки быстро, здесь его немного, поэтому часок и машина будет запускаться. Основной столб мотора мы собрали, осталась мелочь. Продолжаем сборку. Автомобиль у нас полностью собранный, масло, антифриз залили, дроссель помыли. Так, ну что сказать, все как обычно, 3000, не более 3000 оборотов, то есть обкатку надо пройти максимально аккуратно, чтобы прикатать хон с кольцами, через 200-500 километров заменить масло, масляный фильтр, потом раз в 7000, не реже. По поводу масел, ребята, даже не знаю, что посоветовать, ничего не буду советовать, очень много подделок. Себе лично я беру на ВАК прямо официального дилера масла, а на второй автомобиль на Subaru в Тюмени у нас есть магазин Матюль, официальный представитель, там 100% не подделка, да, дороже, но зато без проблем, без опасений беру там. Матюль, в принципе, хорошее масло, дороговато, но зато качество. А что заливать, я не знаю, конечно, решайте вы сами. Данные моторы явно не гуще 5.30, 5.20, 5.30 лета, на зиму нулевка. Чем гуще масло, тем громче эти моторы работают, то есть муфты начинают. Они и так-то, в принципе, на этих моторах ну, громковато работают, мягко говоря. А чем гуще масло, тем она еще громче работают и компенсаторы, и сами муфты. Поэтому учитывайте этот момент. Так, что еще? 95-й бензин и масляный воздушный фильтр обязательно хороший. Либо оригинал корейский, либо хороший аналог. То есть там МАН. То есть, так, какие там что-то у нас есть. Да, в принципе, по фильтрам-то много хороших аналогов. Да, порой такое, что аналог дороже, чем оригинал. Не надо брать там AMD и тому подобные фильтра. Это говно еще то. Ничего не фильтрует. Салонный фильтр еще можно поставить, но явно не воздушный и не масляный. Также следить за частотой радиаторов, чтобы они были. Не надо их каждый год мыть. Просто заглянули, раз посмотрели, чистые оставляете. Грязные промываете. Локальные перегревы страшны тем, что кольца залегают, и страшно то, что начинают блок головку вести, то есть антифриз начинает подбегать. Учитывайте этот момент тоже. Меньше слов, больше дела. По цене в районе 150, наверное, вышло здесь за все про все. То есть насос не из дешевых, комплект сцепления оригинальный тоже не из дешевых. И где-то вот за все работы, за все материалы, расточки, масла, антифриз и так далее, 150, это плюс-минус там пару тысяч. Точно уже на память не помню.
Теперь сказал, все, давайте будем запускать. Оп. Первый запуск автомобиля. Так. Раз. Сцепление очень мягенькое. Кстати, сама педалька здесь поскрипывает в салоне. Климат off. Давление есть, аккумулятор есть. Пробуем. Так, что-то маленько почакивает, подраивает. Компенсатор, что ли, какой-то не спустил? Так. Давайте сейчас проверим все фишки на катушках и на форсунках. Ребят, ну что, определили второй цилиндр, не свеча. Сначала заменили свечу, не помогло, катушка вылетела. То есть вот такие вот дела тоже бывают. Ничего не делали, даже не снимали от проводки, но при запуске вот она вылетела. То есть вторую катушку заменим. Работает ровненько, работает тихо. Сейчас будем греть до рабочей температуры, 90 градусов, прогазовывать. Смотри, чтобы ничего не капало, не бежало. Ставить защиту, и машину можно выдавать. В принципе, все. 13-й год, НБ мотор, механика. Давайте послушаем снаружи. Да, закончим. Бывают и такие случаи. Так, дверку не закрываем, чтобы, не дай бог, не закрылась машина. Вот такие вот дела. Вот она, вторая катушка. Вылетела, взяли другую машину, поставили потом. Ну, сейчас она будет новую заказывать. В принципе, все на этом. Сейчас греем все это, смотрим, ставим защиту, и машину можем выдавать. До новых встреч, до свидания.